Sākam pēcspēles preses konferenci. Futbola kluba Jelgava galvenā trenera vietas izpildītājs Valērijs Ričko. Valērij, pirmkārt no Jūrmalas Spartaka puses gribam pateikties, kā atradāt spēkus, līdzekļus un tomēr šodien atbraucāt uz šo spēli. Lūdzu tev vārds un tavs komentārs pēc šodienas spēles. Jā, arī paldies par spēli. Jā, diemžēl tā spēle sanāca kā sanāca. Jā, negribas, protams, zaudēt ar tādu rezultātu, bet, nu, kā mums teica, jāspēlē, nu, tad pabeidzam to sezonu, bet mans viedoklis, jā, kā, nu, ne īpaši labi. Tā beig sezonu arī emocionāli, tā grūti, tā pēkšņi meklēt kaut ko, kaut kādas iespējas, nu, tas jau nav tā, pēc mana uzskata, virslīgas līmenis, jā. Jāspēlē. Tā pa spēlē, nu, pirmajā puslaikā mēs mēģinājām, protams, kaut ko, kam ar spēkiem mums bija, kaut kādu pretestību sastādīt, bet, nu, protams, uz otro puslu, ko jau, kad izējām ar 0-2, nu, tad jau grūti bija pat motivēt komandu, jā, kaut ko parādīt. Protams, daļai tur bija iespēja pirmo reizi virslīga vismaz, nu, tas vienīgais plus, kā kāds, kad nekad vēl nav spēlējis, jā, tomēr to sajūta to līmeni, vismaz kaut kādu, un tas vienīgais pozitīvais, ka kāds uzspēlēja. Paldies. Liels paldies. Jā, neizkavēs. Paldies jums. Paldies. Futbola kluba Spartaks Jūrmala, galvenais treneris Aleksejs Jeremenko. Тренер, пожалуйста, ваш комментарий после сегодняшней игры. Ну, понятно, результат 7-0. Такой необычный результат. Могло быть и больше. Но я очень рад тем, что закончили последнюю игру на своем стадионе. С хорошей победой и с хорошей игрой. Очень понравилась игра, солидная игра. То, что мы договаривались, несмотря на сложности с количеством игроков на тренировках. Все это время, пока был перерыв на сборные, тренировки шли в нормальном режиме. У ребят был хороший настрой на тренировках. И сегодня мы это увидели. Понятно, что очень сложная ситуация, непонятная ситуация впервые. Каждодневное ожидание решения, будем играть, не будем играть. Но очень рад, доволен тем, что игроки смогли настроиться правильно и выдерживали дисциплину, игровую дисциплину до конца, как договаривались, так и играли. В этом отношении очень рад. Šodien bija tāda saudabīga spēle, protams, rezultāts 7-0, varēja būt arī vairāks. Liels prieks, ka pēdējo savu mājas spēli noslēdzām ar tādu rezultātu, ar tādu lielu uzvaru. Kopumā bija ļoti laba spēle, tāda saudabīga tomēr spēle sanāca. Šodien spēlē sanāca viss, kā bijām vienojušies arī treniņos. Pirms šīs spēles bija nelielas problēmas ar sastāvu komplektāciju, dažas mikrotraumas, bet ļoti labi sanāca noskaņoties šodien spēlē, to mēs arī laukumā šodien redzējām. Kopumā virslīgā ir sarežģīta situācija, katru dienu kaut kāda informācija mainās, bet kā ir, tā ir, un mēs turpinam strādāt savā ritmā. Protams, viena spēle līdz sezonas beigām, un esam ļoti priecīgi, ka šodien uzvara, un tas piedos tikai labāku noskaņojumu turpmāk. Trener, nu, paņētna сегодня результат такой 7-0. Это одна из крупнейших ваших побед в истории как тренера? Да, ну, были победы 7-1, были победы 8-2 у меня как тренера. Ну, одна из крупнейших, да. На поле сегодня в конце игры под 7-м номером семерка сегодня играет главную роль. Александр Цауни выходил на поле. А как вы отнеслись к появлению звезды такого масштаба сегодня на поле? Ну, я ожидал его, что сначала, но мы перед игрой переговорили. Он сказал, что Голеностопова беспокоит, поэтому не сможет вначале выйти. И если было поле поменьше, вышел бы так, очень большое поле. Не, конечно, интересно было посмотреть, но понятно, он вышел на очень маленький промежуток, плюс мы владели полностью мячом, поэтому здесь все равно приятно посмотреть. Сегодня Даугавпилс играл с Валмерой, 8 человек всего приехало на игру, игра там не закончилась. Там техническое поражение, скорее всего, Даугавпилсу будет. У нас следующая игра с Даугавпилсом на выезде.
Как вы сами относитесь к такой ситуации, что там игра может не состояться, и вообще собирается ли команда, может быть, не ехать на игру, у вас такая ситуация? Нет, абсолютно нет. Мы завтра собираемся, восстановительная тренировка. Те, кто не играли, немножко будет посильнее тренировка. Послезавтра тактическая тренировка, подготовительная к игре, и мы готовы ехать, мы приедем на игру. Последняя игра, мы играем, у нас все в порядке с игроками. Поэтому здесь, раз принято решение доигрывать, значит, мы приедем на игру, будем доигрывать чемпионат. Может быть, завтра что-то изменится, но на сегодня я говорю, что мы готовимся к последней игре и едем на игру. Последний вопрос. После такой победы, что в раздевалке сказали ребята? Просто поблагодарил за последнюю игру. Обычно последняя игра домашняя остается в памяти, такая свеженькая память. 7-0 при очень хорошей игре. Поблагодарил за то, что я сказал до этого в начале, что играла как команда, играли дисциплинированно, играли организованно. Видно было, что игроки получают удовольствие от игры, выполняя установку. Многие, конечно, хотели больше забить, были моменты больше забить, но то, что забили, я считаю, практически все голы были после хороших или после стандартов наигранных, или, ну, наверное, первый немножко так более-менее в куче. Ну, там нужно найти, находиться и забить. Остальные голы, я считаю, очень хорошие были. Особенно, мне кажется, гола сама, когда мы вылетели в контратаку, отобрав мяч на своей половине, коллективный пресс, четверо против двоих, в одно касание вышли из короткой ситуации, и потом низом в разрез пас на сама, который вылетал, исполнил в конце. Очень здорово. Из книжки. Поэтому здесь ребят поблагодарил за то, что они выполнили. То есть, ну, такие игры бывают иногда, выходит, один из команды может выпадать. Я хочу быть героем, брать на себя больше, не отдавать своим, забить хочется туда-сюда. Но сегодня выглядела как команда, все были готовы биться друг за друга и не обращали внимания, что не залетело, значит, создадим еще, не залетело, создадим еще. И работали до конца игры. Поэтому такой результат, и я доволен. Это я им сказал. Ну и сказал, что готовимся к воскресенью. Ну что ж, поздравляем еще раз с победой. Спасибо большое. Спасибо.